уверенностью можно сказать, что ее появление станет важным событием в жизни нашей республики. В Северной Осетии началось празднование тысячелетия крещения Алании. В Осетинском театре презентовали серию книг «Аланская библиотека». Подробности через минуту. Давайте, может быть, какие-то переезды сделаем, колею какую-то специальную, двустороннюю, в одну сторону, в другую сторону. Доступная среда. В чем нуждается городская инфраструктура для комфортной жизни маломобильных людей, выявлял глава АМС Владикавказа Вячеслав Мильцехов. 21-22 наши концерты будут сопровождаться и колокольным звоном в том числе. Северная Осетия готовится масштабно отметить тысячелетие крещения Алании. Какие мероприятия приготовили организаторы? Во Владикавказе состоялась презентация Аланской библиотеки. Мероприятие дало старт празднованию тысячелетия крещения Алании. В фойе Осетинского театра представили выставку из 17 книг. А на сцене перед гостями выступили артисты и музыканты филиала Мариинского театра Республики. Всех присутствующих с памятной датой поздравил глава региона Сергей Миняйло. Это огромная работа в архивах. Это систематизация тех исторических фактов, знаний, которые были. И мало того, что систематизировать, еще их и надо издать в доступной для людей форме. Поэтому огромное спасибо. Это мы начинаем серию вот таких мероприятий, которые благодаря решению президента Российской Федерации в 2017 году прекратили соответствующий план подготовки. Аланская библиотека – это уникальный книжный проект. В нем история христианства, его роль в жизни осетин в разные периоды. Исследовательские материалы, достойный вклад в историографию, отметил епископ Владикавказский Аланский Герасим. С уверенностью можно сказать, что ее появление станет важным событием в жизни нашей республики, настоящим подвигом авторов и издателей, ярким выражением их любви к Богу и родной земле. Уверен в том, что читатели Аланской библиотеки по достоинству оценят это подлинно энциклопедическое издание. Сергей Миняйло поздравил победителей конкурса «Педагогический дебют». Учителя и воспитатели республики стали лучшими в своей профессии по результатам заключительного этапа. Глава вручил им грамоты и дипломы. Кроме этого, обсудили вопросы развития школьного и дошкольного образования. Несколько специалистов представили свои идеи. Сергей Миняйло пообещал содействие со стороны руководства республики. Педагог и врач. Это две профессии, да, которые или даже не профессия, а, наверное, судьба или стиль жизни. Это или дано, или не дано. Да? Но вы еще раз показали, что у нас республика, да, и люди в республике высокообразованные люди, которые могут достичь того, что не достигают другие. За высокий профессионализм и многолетний добросовестный труд Сергей Миняйло вручил государственные награды работникам управления Министерства юстиции Республики. Торжественное мероприятие посвятили 220-летию со дня образования федерального ведомства. Глава отметил, на протяжении всей своей истории оно эффективно выполняет важнейшие государственные задачи. Это тот орган исполнительной власти, который необходим, нужен. И без него структура государства не существует. Поэтому от души вам всем здоровья, всего самого доброго, удачи, успехов нам всем в совместной работе на благо нашей и республики, и большой великой Родины.
Североостинский центр «Мой бизнес» второй год подряд признают лучшим в России. Специалисты помогают, консультируют и сопровождают предпринимателей на всех этапах. От бизнес-идеи до реализации и развития, от регистрации юрлиц до подготовки отчетности в налоговые органы. Сегодня центр посетил Борис Джанаев. Он осмотрел офисы, побеседовал с сотрудниками и посетителями. Большим спросом пользуются микрозаймы по сниженной процентной ставке 3%. Председатель правительства отметил, эта поддержка малого бизнеса в условиях санкционного давления приносит результаты. А еще там активно помогают заключать социальные контракты. Сотрудники центра составили больше 700 бизнес-планов для желающих начать свое дело. В первую очередь нужно больше разъяснительной работы, чтобы жители нашей республики понимали о тех мерах поддержки, которые сегодня существуют. У нас сегодня очень много инструментов есть для того, чтобы поддержать бизнес. Это и федеральные меры поддержки, и региональные меры поддержки. Министерство экономического развития нашей республики как раз активно выступает модератором, так скажем, всех этих программ, поэтому все механизмы должны быть задействованы. Все жители нашей республики, желающие создать свой бизнес, как в данном случае вот сегодня молодой представитель, они все должны быть поддержаны. Центральная избирательная комиссия утвердила итоги выборов в парламент Северной Осетии 7-го созыва. 5% электоральный барьер преодолели 3 из 5 партий, участвовавших в выборах. Распределение депутатских мандатов следующее. Североостинское избирательное объединение КПРФ 9 мандатов. Североостинское региональное отделение партии «Единая Россия» 51 мандат. Партия «Справедливая Россия за правду» 10 депутатских мандатов. Таким образом, 7-й созыв высшего законодательного органа власти будет состоять из 3 фракций. Окончательные списки депутатов определят 19 сентября. По результатам 2 дней голосования итоговая явка составила 68,97%. За «Единую Россию» проголосовало 67,88% избирателей. На втором месте «Справедливая Россия. Патриоты за правду» 14,27%. Далее КПРФ 12%, 35%. Родина 2,26% и ЛДПР 1,57%. Перед рассмотрением протокола и утверждением протокола, который подпишут члены Центральной избирательной комиссии республики, были рассмотрены все обращения, которые поступили в адрес Центральной избирательной комиссии, проанализированы протоколы территориальных и участковых избирательных комиссий. Хочется отметить, что ни к одному протоколу из 354 заполненных участковыми избирательными комиссиями не было приложено ни одной жалобы и ни одного особого мнения. В республике прошли северокавказские командно-штабные учения по ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций на объектах ЖКХ. По легенде, на одной из электроподстанций Владикавказа произошло короткое замыкание и пожар площадью более 400 квадратных метров. Устраняли последствия ЧС 90 человек, привлекли 23 единицы техники. Кроме подразделений Главного управления МЧС России по Республике Северная Осетия и Алания принимают участие, привлекаются силы и средства Министерства внутренних дел, Министерства здравоохранения, Россети, администрации местного самоуправления города Владикавказа. Подобные вводные направлены во все муниципальные образования республики для того, чтобы отработать и оценить готовность сил и средств к прохождению осенне-зимнего периода во всех муниципальных образованиях. Успешность сегодняшнего мероприятия оцениваю на отлично. Все цели, задачи данной тренировки достигнуты. Отработано взаимодействие органов исполнительной власти, Министерства чрезвычайных ситуаций, других подразделений жилищно-коммунальных хозяйств республики, а также ПАО «Россети Северный Кавказ».
Владикавказ должен быть комфортным для людей с ограниченными возможностями здоровья. Накануне глава администрации Вячеслав Мильдзихов и директор Центра реабилитации инвалидов Джанна Цалагова проинспектировали улицу Ленина. Недавно ее капитально отремонтировали, но вот доступную среду пока проработали недостаточно. Подрядчик устранит все недочеты в ближайшее время. Репортаж Лидии Цахиловой. Это люди, у которых руки плохо работают. Он уже не может вот это преодолеть. Все, это для него проблема. Она должна быть ровная. Чтобы просто заехать на тротуар, нужно приложить немало усилий. Мешает бордюр, его необходимо переделать. Могу, да? Опять-таки. Даже мне сложно. А сложностей быть не должно. Затрудняет движение коляски угол наклона. Все замечания учитывает прораб. Объекты на улице Ленина инспектирует Вячеслав Мильдзихов. Вместе с руководителем Центра реабилитации людей с нарушениями опорно-двигательной системы Жанной Цалаговой. Ну, то есть вот здесь по нормативам все сделано или нет? Вот здесь все нормально. Нет, здесь нормально, спокойно проходишь, все. Это касается не только тротуаров. Маломобильным гражданам трудно попасть в некоторые магазины и кафе. То, как владельцы благоустраивают территорию, не соответствует нормам. Магазины, торговые точки, неважно кто, они решили облагородить близлежащую территорию. Они выложили плиткой. Они считают это красиво. Да, это красиво, но это недоступно для людей на инвалидных колясках и для мам с колясками. А еще проблему создают сточные лотки у проезжей части. Они не накрыты металлической сеткой, потому что она быстро засоряется. Давайте, может быть, какие-то переезды сделаем, колею какую-то специальную, двустороннюю, в одну сторону, в другую сторону. Ленина – одна из центральных улиц Владикавказа. Ремонтировали ее несколько месяцев. Полностью поменяли дорожное полотно, но объект не примут, пока не устранят все замечания. Выявлены недостатки, которые непосредственно оперативно будут устранены. И хочу отметить, что это стало уже, наверное, доброй традицией привлекать маломобильных групп граждан. Я думаю, мы, собственно, после устранения все равно повторно обратимся. Будем смотреть совместно опять. В случае, если опять что-то, скажем так, не устроит или выявим какие-то недостатки дополнительно, они также будут устранены. К великому сожалению, часто встречаются именно вот такие участки. Я их считаю неправильно сделанные участки. Но, опять-таки, мы были здесь и с прорабом, который это все смотрел, который все это запоминал, отмечал. И я думаю, что это все будет устранено. Но мне очень приятно, что эта инициатива была не от меня. Эта инициатива исходила от мэра города. Всего во Владикавказе ремонтируют 40 объектов. Из них 23 улицы магистральные, которые также проинспектируют. Главная цель – сделать для маломобильных граждан город комфортным и безопасным. Лидия Цахилова, Диана Кабалоти. Новости Осетии. Подготовка к празднованию тысячелетия крещения Алании близится к завершению. Одно из самых масштабных и значимых православных мероприятий посетят гости со всей страны. Во Владикавказе в районах приготовили интересную и насыщенную программу. Подробности в материале Анны Голобаевой. Взобраться на колокольню и попробовать свои силы в звонарном деле смогут все желающие. В рамках празднования тысячелетия крещения Алании в республику приедет мастерская «Колокольный град». Научиться азам древнего искусства можно будет в 3 храмах – Покрове Пресвятой Богородицы, Осетинской церкви и Кафедральном соборе Святого Георгия. 21-22 наши концерты будут сопровождаться и колокольным звоном в том числе. Поэтому программа достаточно насыщенная, концертная, и я надеюсь, что для жителей, для гостей республики это тоже будет знаковым таким вот интересным событием. Сегодня в Осетинском театре пройдет презентация коллекции «Аланская библиотека». В ней 17 книг. На мероприятии выступят мужской хор под управлением Ольги Джанаевой, мужской хор юго-осетинского ансамбля «Щимд», а еще зрителям покажут пьесу по поэме Костахи Тагурова «Сей человек». За 2 года мы 17 книг издали. Аланской библиотеки это было не просто, там надо было сколько и в архивах это все находить, там и репринтные издания, там и церковное песнопение, там и на осетинском языке, очень серьезное издание. А вот насладиться шедеврами духовной музыки можно будет 18 сентября. Концерт пройдет у Аланского Успенского мужского монастыря. Мероприятие организует филиал Мариинского театра. Еще одно событие, которое долго ждали. Первая в истории Библия на осетинском языке. Труд перевода длился около 20 лет. И, слава богу, успели к 1100-летию, к этому замечательному празднику, подготовить издание. Издание должно уже на этой неделе к нам поступить. И 20 числа в 11 часов утра в Национальной библиотеке будет презентация
осетинской Библии. Также в дни празднования с 22 по 25 сентября проведут две международные конференции «Христианство на Кавказе. Традиции и современность» и «Христианство на Северном Кавказе». Приедут гости из Сирии, Ливана и Ирана. На 1000-столетие крещения Алании республику посетит святейший патриарх Московский всея Руси Кирилл. 25 числа предполагается кульминация торжеств божественной литургии, которую должен совершить святейший патриарх Московской всея Руси Кирилл в кафедральном соборе великомученика Георгия во Владикавказе. Это богослужение состоится в 10 часов утра. Мы планируем, что предшествовать богослужению святейшего патриарха будет освящение, великое освящение этого собора. Вход на богослужение, сразу хочу сказать, свободный. А тем, кому не хватит места внутри, отстоят службы во дворе храма. Ее будут транслировать на специальных экранах. В этот же день в Центральном парке пройдут народные гуляния, организуют большую книжную выставку, установят фотозоны и не только. 30 числа у нас на площади Свободы опять-таки будет выступать хор имени Пятницкого, тоже очень прославленный, интересный коллектив. Кроме того, этот коллектив выступит и в районах республики, есть уже согласованный график, и я надеюсь, что для них это тоже станет незабываемым событием. Еще ценители искусства воочию увидят уникальные экспонаты Государственного музея «Эрмитаж», посмотрят фильмы о православных храмах Осетии под открытым небом. Набраться ярких впечатлений, ощутить атмосферу праздника жители и гости смогут в каждом уголке республики. Анна Голобаева, Диана Кабалоти, Новости Осетии. Дом культуры в селении Црау построили в 1972 году. И за полвека никогда не ремонтировали. По федеральной программе выделили больше 17 миллионов рублей. Строители начали в мае и работают активно. Провели демонтаж, заменили часть кровли, окна и проводку. Сдать планируют в ноябре. В Доме культуры работают 10 кружков, в которых занимаются 250 детей. Полы шатались, да, стены где-то расходились, где-то, само собой, крыша подтекала. Санузел. Сегодняшний день. У нас бывают привозные концерты, у нас свои концерты, и он необходим. То есть он у нас находится за зданием клуба. Это было очень некомфортно, неудобно. Работа сейчас на начальной стадии, я бы сказала. То есть на данном этапе только отштукатурены просто стены на данный момент. Дальше идет замена крова, замена пола. Во Владикавказе провели акцию в честь Всероссийского дня трезвости. Главная цель – формирование здорового образа жизни и профилактика употребления алкоголя и табака. У кинотеатра «Дружба» волонтеры-медики призывали ежегодно проходить диспансеризацию, отвечали на вопросы граждан и раздавали листовки с полезной информацией. Организатором является Республиканский центр общественного здоровья и медицинской профилактики совместно с общественной организацией «Волонтеры-медики». Мы проводим беседы с людьми, рассказываем, объясняем, что это такое. Важно понимать, чтобы люди понимали именно физиологию процесса, что происходит с человеком в процессе употребления алкоголя. Считаю, что люди должны приложить больше усилий к распространению данного рода материала, беречь себя и свое здоровье. В санатории «Сосновая роща» провели выставку рукодельницы Анны Ватаевой. Все куклы в образах разных народов России и литературных героев. Традиционные яркие наряды мастерица изготавливает своими руками, и у каждой есть своя история и отличительная особенность. Идею автор обдумывала еще со студенческой скамьи, а воплотила мечту только после того, как вышла на пенсию. Задумка сделать приготовить 15 союзных республик. Мне очень нравятся эти образы. Например, Мелехов и Аксинья из «Тихого Дона» Шолохова, Пушкин и Гончарова, Снежная королева, Скарлетт О'Хара, осетиночки. Да, у меня было много. У нас и Джамбулат был очень красивый, в папахе, все. Но как-то ушли они в другой дом жить. К этому часу это вся информация. Спасибо за внимание. Оставайтесь с нами.